почему, когда выступал здесь господин, представляющий свою страну Конго, его остановил председатель ассамблеи и сказал, он сослался на телеграмму, которую он получил от своих братьев, которые страдают под колониальным гнетом. Председатель его остановил, говорил, что это вопрос по существу, а здесь обсуждается только лишь вопрос протокола, то есть процедурного характера. А почему же этот халуй американского империализма выступает? Он затрагивает вопрос, если говорить, значит, он не процедурный вопрос затрагивает. И председатель, который симпатизирует колониальному господству, он не останавливает его. Разве это справедливо? Господа, господин председатель, мы живем на земле не милостью Божией и не вашей милостью, а силою и разумом нашего великого народа Советского Союза и всех народов, которые борются за свою независимость. Не заглушить вам голос народа, голос правды, который звучит и будет звучать. Конец, могила колониальному рабству. Долой его и похоронить его, чем глубже, тем лучше. Не можете даже снизойти, так сказать, до уровня крестьянина-эксплуататора, богатея, батраков своих. До конца хотят выжимать пот. Господин представитель Великобритании, как раз когда я в своем выступлении сегодня говорил о том, что восстают люди и посылают им пушки, я это брал из ваших газет лондонских. И это было опубликовано день-два тому назад. Так что это совершенно свежие факты, что люди колониальные восстают, мы им аплодируем, но надо им помочь, потому что колонизаторы сильнее их и уничтожают, истребляют их. Я горжусь, что, пусть мне простят и извинят, если представители африканского народа, эти, как их называли, черные, я не знаю, как это, звучит ли для негров это оскорблением или не оскорблением, я это не знаю, я как раз хочу, так сказать, выразить свои симпатии к вам. Значит, нет, да, вот, поэтому мне было приятно слушать, на этих людей говорили, что они не доросли. Слушайте, империалисты, которые здесь выступали, они не доросли до уровня общечеловеческого понимания свободы и оценки этой свободы, чем эти люди черные, которые, понимаете, вырвались из-под гнета и излагают свои мысли и защищают интересы своих народов. Это радость. Некоторые белые кичатся, что они белые, и высокомерно относятся к черным. Нет, черный – это только цвет кожи. В одного черный, у другого желтый, в третьего белый. Самое страшное – это то, когда сам-то он белый или черный, но душа у него черная, душа у него грязная. Вот ее уже, так сказать, ничем не исправишь, эту душу. Поэтому мы приветствуем своих братьев черных, негров. Мы приветствуем другие племена, которые борются за свободу. И помогаем мы, и будем помогать. И все народы должны им оказывать. И верим мы, что когда-то действительно народы всех стран будут чувствовать себя братьями. Не будет эксплуатируемых, не будет эксплуататоров. Будет только одно знамя развиваться. Знамя дружбы, знамя мира, знамя братства. И это знамя, на нем будет написано «Коммунистическое общество». Спасибо за внимание. Я бы сказал представителю правительства Соединенных Штатов Америки, у вас очень хорошая дружба, и вы считаете лучший режим, который сейчас существует в франкистской Испании. Кто такой Франко? Франко – палач испанского народа, который разгромил парламент
свергнул правительство законное, избранное парламентом Испании. Председательствующий прерывает главу советского правительства и заявляет, что эти слова оратора не будут включены в официальный протокол заседания. Я считаю замечания совершенно неуместные, потому что почему вы не остановили тогда, когда возводил клевету на режим Великого Китая, представителей Соединенных Штатов Америки? Следовательно, не одинаковые права. Я отвергаю такие замечания. В Объединенных Нациях равные условия. Если наносятся оскорбления социалистическим странам, мы не потерпим этого. Равных условий требуем. Мы не просители здесь, а мы представляем свою великую нацию и великое государство Советского Союза. Меня уже информировали, что канцлер Аденауэр прислал своих недобитых нами под Сталинградом, которые шли в Советский Союз, пределы его уколи, а там мы так как пукнули их, сразу, понимаете, на 3 метра в землю, понимаете, вогнали. Так что вы, господа, укайте, да оглядывайтесь. Мы вас не добили под Сталинградом, на Украине, в Белоруссии. Если вы будете укать против нас и будете опять готовить нападение, мы так ухнем, что больше не будешь укать. Мы говорили, что мы имеем бомбу в 100 миллионов. Это верно, значит, я подтверждаю. Но 100-миллионную бомбу мы взрывать не будем. Потому что если мы эту бомбу взорвем где-то туда, куда она предназначается, то мы можем и себе окна побить. Поэтому, значит, это не ставим. А как я себя чувствую, дай Бог вам так. Русский народ и народы всего Советского Союза гостей всегда встречают с хлебом с солью. И мы готовились к такой встрече, так встретить президента Эйзенхауэра. И он был так встречен со всеми почестями, которые народы наши любят демонстрировать перед гостями. А разбойника как встречают? Дубинкой по голове. Вот, следовательно, президент Эйзенхауэр не захотел быть, чтобы был встречен как гость наш. А мы этого очень хотели бы. И я думаю, что я выражу мнение нашего народа, что мы все-таки дождем время, когда мы будем встречать гостей Соединенных Штатов Америки и будем, так сказать, проявлять свое гостеприимство. Я убежден, что здравый смысл победит. А всех, те, которые с дубинкой придут, дубинкой встретят. Дубинкой будем бить. Вот это и есть дубинка. Летчик Поляков встретил самолет и дал очередь. И самолета нет. Приветствуем такого честного, верного сына, который стоит на страже рубежей Советского Союза. Я бы хотел, чтобы вы меня правильно сказали. Ну, Хрущев, так сказать, вот резко выступает против Эйзенхауэра и других. Вы поймите мое положение, если бы, и я бы хотел вас видеть. Как бы вы реагировали, если бы наш самолет летал у вас над Нью-Йорком, Вашингтоном или Сан-Франциско? Вы бы, и я бы потом, вы бы мне сказали, что вы будете делать? Я бы сказал, летали и будем летать. Это же возмутительная вещь. Поэтому вы понимаете, что я не знаю как, и меня удивляет, что после этого, ну, Господи Боже мой, я даже сам не знаю, Эйзенхауэр хотел к нам приехать. И в Париже, когда мы были, еще к нам обратились, чтобы мы дали визу на самолеты, на экипажи, на которых будет лететь Эйзенхауэр. Слушайте, это или сам не понимаете, я не знаю, вообще, я не понимаю. Я считаю так, что где человек гадит, туда он не ходит, понимаете, обедать. Значит, это элементарно, понимаете. Ну как же президент нагадил в Советском Союзе, и ко мне Хрущев на обед прибыл? Ну как же я его буду угощать, знаете? Так что вы, пожалуйста, поймите меня и присоединитесь ко мне. Давайте объединим свое возмущение против агрессоров, которые, так сказать, не стоят на позиции сосуществования,
который провоцирует, понимаете, холодную войну с тем, чтобы она переросла, значит, в горячую. И если мы усилия это объединим, мир будет обеспечен. Он правильно говорит, что наше сочувствие на стороне колониальных народов, на стороне всех народов, которые взялись и ведут борьбу против колонизаторов, против эксплуататоров, против монополий. Наши симпатии на их стороне. И вот он говорит, значит, это правда он говорит. Другая часть стороны, другая часть этого заявления, что, мол, Америка не допустит. Что такое не допустить Америка? Кто ей право дал? Что это? Прокурор? Или что это? Кто это такой? Какие права в Америке распоряжаться судьбами других стран, других народов? Они называют себя свободными народами, народы свободных стран. Какая это свобода? Политика признания суверенности народа, стран, это политика невмешательства в дела этих стран. Следовательно, каждый народ волен избрать свою судьбу сам и следовать этому курсу. А здесь уже Америка хочет, так сказать, подсказывать и указывать, по какому пути должна развиваться каждая страна. Ну, знаете, сие от Америки не зависит. Кубинский народ избрал свой путь. Говорят, что там коммунисты. Если бы там были коммунисты, так по-другому пошла бы революция. А там пока люди во главе стоят как раз не коммунисты. Но люди честные, большого порыва, желания служить своей родине, бороться, понимаете, против эксплуататоров, угнетателей, грабителей, которые грабили Кубу уже сколько лет. Мы приветствуем этих людей. Для нас не в том вопрос, что мы только поддерживаем коммунистов. Нет. Наша политика направлена на поддержание всего честного, всего святого, что борется за независимость, за счастье народа. И мы руку протянули, значит, кубинскому народу в их борьбе. И мы до конца будем поддерживать эту борьбу кубинского народа, и не только кубинского народа. Всех народов колониальных, которые поднимут знамя борьбы, наши симпатии на стороне тех, которые восстанут против колонизаторов, против поработителей. Возможно, если начнется война, то, мол, она, так сказать, будет вестись, эта война, и будет расплачиваться в этой войне кровью союзники Соединенных Штатов Америки, близко расположенные к Советскому Союзу. Я бы хотел, чтобы народы, с которыми мы хотим со всеми народами жить в мире, осознали это. Мы войны не хотим, но мы не остановимся, ничто нас не остановит при защите нашего суверенитета и нашей Родины. Никто не только не угрожает, Боже упаси, зачем нам угрожать? Но для этого что требуется? Не летайте вы в Советский Союз, не летайте вы в социалистические страны. Уважайте суверенитет и знайте границу. Не знаете границ? Ударим. Обучим уму-разуму.